되었습니다. 2020년이 되었습니다. Наступил Новый год, 2020 год. 우리가 한 번도 가보지 못한 새로운 날들, 새로운 한 해를 맞았다라는 것이죠. И мы встали на пути, на который мы раньше еще не становились, и раньше мы по этой дороге не шли. 새로운 한 해를 주신 하나님을 찬양합니다. И мы славим Бога, даровавшего нам этот Новый год. 올해 여러분에게 어떤 일이 있을까요? Какие события произойдут с вами в этом году? 어떤 생각들로 어떤 마음으로 이 한 해를 살아가시게 되었습니까? И с какими мыслями, с какими желаниями вы вступили в этот Новый год? 여러 싸움들이 있을 것입니다. Будет много разных битв. 육체적인 일들이 있을 것입니다. Будут разные дела, связанные с вашей плотью. 네, 영적인 문제들이 있을 것입니다. Будут дела, которые связаны с духом. 기쁜 일도 있고 또 어렵고 슬픈 순간도 있을 것입니다. И будут радостные моменты, будут моменты грусти, будут моменты печали. 계속 도전받고 충돌하며 앞으로 가야 할 것입니다. И будут постоянно новые вызовы перед нами в этом новом году, и нам придется сражаться, нам придется преодолевать препятствия. 애굽을 벗어나 40년 동안 광야 생활을 이끌던 지도자 모세가 있었죠. Был раб Божий Моисей, который вывел народ израильский из Египта, и 40 лет он был предводителем этого народа. 그 모세가 죽었습니다. И наступил момент, когда этот вождь умер. 오늘 말씀해 보니까 여호수아가 새로운 지도자로 서게 되었습니다. И мы, читая сегодня Божье Слово, видели, что новым лидером народа стал Иисус, сын Навин. 200만 명이 넘는 많은 사람들의 수를 인도하여 가야 합니다. Ему надо было стать руководителем народа, который на тот момент насчитывал около 2 миллионов человек. 요단강을 넘고 가나안 땅에 살고 있는 민족들을 정복해 나가야 합니다. И нужно было пересечь реку Иордан и завоевать землю, в которой жили разные народы. 오늘 그 여호수아를 통해서 우리에게 맡겨진 새해를 어떻게 성공적으로 살 수 있나를 배우기 원합니다. И сегодня через книгу Иисуса Навина мы будем учиться тому, как нам быть успешными в этом году. 진짜 우리에게 필요한 것은요, 바른 계획을 세우자라는 것입니다. Первое, что нам необходимо строить правильные планы. 하나님께서는 내 삶을 어떻게 인도하시겠다라고 하는 계획을 가지고 계실 것입니다. У Бога есть определенные для нас планы на этот год. 내가 어떻게 되었으면 좋겠다라는 생각을 가지고 계십니다. Бог знает свои намерения во благо для меня. 우리가 세우는 계획들이 그 하나님이 원하시는 계획과 잘 매치된다면 나는 승리할 수 있게 될 것입니다. И если мои планы будут совпадать с Божьими планами, то я стану абсолютно успешным человеком. 기억하십시오. 내 삶에 대한 계획을 내가 세우지 않으면 다른 사람들의 계획 속에 내가 빠무쳐 들어갈 수밖에 없다는 거예요. Но если я не буду вообще строить никаких планов, то я буду жить по тем планам, которые для меня построили другие люди. 또한 하나님이 원하시는 바들을 이루어드릴 수 없는 삶을 살 수밖에 없다는 것입니다. И это приведет меня к жизни, которую не Бог для меня задумал. Бог не задумал для меня такой жизни. 2절은 이렇게 말합니다. И во втором стихе мы с вами можем прочитать. 3-4. «Моисей, раб мой, умер. Итак, встань, перейди через Иордан сей, ты и весь народ сей, в землю, которую я даю им, сынам Израилевым». 여기 모든 백성과 더불어 일어나라고 하십니다. Здесь говорится, чтобы встал ты и весь народ. 영어로는 get ready to cross the Jordan River라고 되어 있어요. И по-английски сказано, будь готов пересечь реку Иордан. get ready 준비하여라고 되어 있어요. В английском варианте говорит, чтобы ты подготовился к этому переходу. 저희가 하나님이 원하시는 것들을 이루려면 준비해야 한다라고 Если 말씀하십니다. ты хочешь исполнить волю Божью, то тебе нужно быть готовым к этому. 11절은 이렇게 말씀하십니다. И в 11 стихе мы читаем 3-4. «Пройдите по стану и дайте повеление народу и скажите, заготовляйте себе пищу для пути, потому что спустя 3 дня вы пойдете за Иордан сей, дабы прийти взять землю, которую Господь Бог отцов ваших дает вам в наследие». 여호수아는 준비하라는 하나님의 말씀을 듣고 백성들에게 자 이제 떠날 정복할 준비하자 양식을 준비하라라고 명령합니다. И здесь Иисус Навин, уже обращаясь к народу, говорит, приготовьте себе разные пищи, чтобы вы были готовы перейти через Иордан. 잘 세워진 계획, 하나님의 뜻과 매치되는 계획, 성공할 수 있는 계획.
есть планы, которые я должен построить в этом году. Для того, чтобы я был успешен, я должен построить правильный план. 미국 사람들에게 물어봤습니다. В Америке проводили такое исследование. 27%의 사람들이 이렇게 대답했습니다. И задавали им разные вопросы, и 27% людей ответили так. 나는 미래에 대해서 생각하지 못하고 살아갑니다. 27% ответили, я живу без мыслей о будущем. 60% 사람들이 대답했습니다. 60%. 예, 나는 미래에 대해서 생각합니다. 그러나 그들의 모든 생각은 경제적인 돈의 문제였습니다. 60% сказали, я думаю о будущем, но в основном их мысли заключались о финансовой стороне этого вопроса. Я думаю о деньгах, как мне, на что мне прожить. 8%의 사람들이 답하기를 예, 어떻게 하고 싶습니다. 해 가고 있습니다. 라고 답했습니다. И 10% сказали, у меня есть четкие планы, я хочу чего-то достичь, я знаю, чего я хочу. 3%의 사람들은 분명한 목적을 가지고 그것을 꾸준히 걸어가고 있었습니다. И 3% только людей сказали, что у меня есть цель моей жизни, и я стремлюсь к этой цели. Я целеустремленный человек. 그런데 그렇게 답한 사람들의 결과가 확연히 드러났습니다. Проверили вообще состояние благосостояния, вернее, состояние жизни этих людей. 27%의 사람들은 국가로부터 주는 생계 보조비를 받으며 살아가고 있었습니다. Там было написано, что 27% людей это те люди, которые живут на пособие от государства. 60%의 사람들이 만족하지 못한 삶을 살고 있습니다. 60% живут постоянно недовольные своей жизнью. 10%의 사람들이 예 그렇게 애쓰며 가고 있습니다라고 답한 사람들이 좀 잘 사는 층에 들어갔습니다. 10% те люди, которые сказали, что я думаю о будущем, я стремлюсь к нему, это люди, которые жили довольно-таки, ну хорошо, в достатке жили. 예, 그렇게 가고 있습니다라고 말했던 3%의 사람들은 만족한 삶을 살아가고 있었어요. А 3% людей, у которых была цель в их жизни, это были люди, которые были довольны своей жизнью. Они хорошо жили и были довольны тем, как они живут. 3%의 만족합니다라는 사람과 3%의 성공적으로 살아가는 사람들을 비교해 보았습니다. И сравнили вот этих 10%, которые были состоятельными людьми, и 3% успешных людей. 그들이 받은 교육 수준이나 백그라운드 능력들이 큰 차이가 없었다. И сказали, что у этих людей не было разницы большой в их образовании, в их способностях, в их каких-то там, скажем, в тех семьях, в которых они родились. 그러나 성공한 3%의 사람들 속에는 삶의 분명한 목표가 있었다라고 발견했습니다. Но они обнаружили, что именно вот эти 3% людей, это были люди, у которых была четкая цель в их жизни. 올 한 해 여러분에게 펼쳐진 2020년을 어떤 계획을 세우며 살아가시겠습니까? Какие планы вы строите на 2020 год, на этот год, который стоит перед вами? 그냥 그렇게 살아갈 수도 있습니다. Мы можем прожить его как бы тяп-ляп. 하나님이 내 삶을 통하여 무엇을 이루기를 원하시는지 찾으며 물으며 그것을 매치시켜가며 살아갈 수도 있습니다. А можем в молитве искать воли Божьей, можем думать о том, чего мы хотим достичь в этом году и стремиться к тому, чтобы это стало реальностью. 오늘 본문 말씀에는 내 종 모세가 죽었고라고 되어 있습니다. Написано, что Бог говорит, мой раб Моисей умер. 죽었다. 미래를 계획하려면 과거를 보내버려야 한다는 뜻이죠. Умер. То есть, если ты хочешь чего-то достичь в будущем, тебе надо оставить прошлое в прошлом. 아주 오랫동안 수십 년을 가까이 섬겨왔던 아주 뛰어난 지도자 모세가 죽었습니다. Это был великий человек, великий вождь, который 40 лет управлял этим народом. Он был, непревзойденным. 이제 여호수아는 어찌해야 할 것이냐? И как Иисусу Навину нужно было себя вести? 모세처럼 행동할 것이냐? Нужно было ли ему копировать Моисея? 모세가 세운 계획들대로 따라갈 것이냐? Нужно ли было в соответствии с планами Моисея жить? 아니요, 모세가 죽었다라고 하십니다. Бог говорит, Моисей, раб мой, умер. 하나님은 여호수아를 통하여 이루고자 하시는 계획을 가지고 있다라고 И 말씀하십니다. это говорит о том, что у Бога есть планы относительно Иисуса Навина, Божьи планы для его жизни. 미래를 아름답게 복되게 잘 계획하는 것에는
과거를 잘 정리하는 것도 포함된다는 것입니다. И для того, чтобы достичь успеха в будущем, нам также нужно разобраться с нашим прошлым. Нужно прошлое оставить там, где оно должно быть. 내가 돌아보면 잘못된 인간관계들이 있습니다. Если я оглянусь в прошлое, я увижу, что были какие-то неправильные взаимоотношения с людьми. 잘못된 시간 관리, 잘못된 물질 관리가 있습니다. Было неправильное использование времени, было неправильное использование финансов. 잘못된 영적 관리가 있습니다. Были неправильные какие-то духовные вещи, использование духовных вещей. 여호수아는 지도자였던 모세를 생각할 것입니다. И как лидер народа Иисус Навин, он думал о Моисее. 그만큼 내가 할 수 있을 것이냐? Смогу ли я достичь его уровня? 나는 다 정말 하나님이 기뻐하시는 바대로 세워져 성공적으로 백성들을 이끌 수 있겠느냐? Смогу ли я быть успешным в том, чтобы стать достойным руководителем этого народа? 새해를 맞은 여러분, 버려야 될 것은 무엇입니까? 정리할 것은 무엇입니까? Но мы с вами стоим в преддверии, вернее, в начале этого Нового года, и что нам нужно отбросить в прошлом, что нам нужно 어떤 оставить в 계획들을 прошлом? 세우며 올해 무엇을 이루고 싶으십니까? Что мы хотим достичь в этом новом году и от чего мы для этого должны 금년에 나는 отказаться? 어떤 사람이 되고 싶으십니까? Каким человеком я в этом году хочу стать? 어떤 사람이 되고 싶으세요? Каким человеком вы хотите стать? 돈 많은 사람? Богачом, 유머가 많은 사람? юмористом, 건강한 사람? здоровяком, 여행을 많이 다니는 사람? путешественником по всему миру. 하나님이 기뻐하시는 사람. Я думаю, угодным Богу человеком мы должны стать. 아멘. Аминь. 그러면 가장 행복한 것이죠. И если мы будем угодны Богу, тогда мы будем самыми счастливыми людьми. 두 번째 성공의 법칙을 바라보니까 그것은 하나님의 말씀대로 해야 한다라는 것입니다. Второе, что необходимо для успешной жизни, нужно жить только по Божьему Слову. 이 사건 이후로 여호수아는 25년 동안 전쟁을 치러야 했습니다. И Иисусу Навину предстояло еще 25 лет завоевывать землю, в которую они должны были войти. 자, 그를 향해 하나님이 이렇게 말씀하십니다. И Бог ему говорит так. 7절과 8절이죠. В 7-8 стихе мы с вами внимательно читаем. 3-4. «Только будь тверд и очень мужествен, и тщательно храни и исполняй весь закон, который завещал тебе Моисей, раб мой. Не уклоняйся от него ни направо, ни налево, дабы поступать благоразумно во всех предприятиях твоих. Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно». 곁길로 빠지지 말아라라는 것입니다. Говорится, не уклоняйся. 우리가 살아오면서 곁길로 빠지는 요소들이 그런 순간들이 얼마나 많이 있었느냐. Насколько часто мы уклонялись от пути, по которому нам следовало идти. 중요하지 않은 것에 신간을 씁니다. На неважные вещи тратили свое время. 가치 없는 것들을 위해 내 돈을 씁니다. На пустые какие-то напрасные вещи мы тратили свои 정말 деньги. 별것도 아닌 일들로 말미암아 내 마음이 떨어지고 그리고 패배감을 느낍니다. И от какой-то, от пустяков мы, вот из-за пустяков мы разочаровывались, мы тратили на них все свои нервы. 온전히 바라봐야 될 하나님을 바라보지 못합니다. На Бога, на которого мы должны были уповать, и на которого мы должны были смотреть, мы не обращали внимания. 좌로나 우로나 쏠리지 말아라. Бог говорит, ни направо, ни налево не уклоняйся. 얼마나 하고 싶은 것이 많습니까? Насколько много есть вещей, которые хочется попробовать в этом 얼마나 мире. 가고 싶은 것, 갖고 싶은 것이 많이 있습니까? Как много есть тех мест, которые нам хочется посетить, или тех вещей, которыми нам хочется обладать. 그것들을 쫓아 살 것이 아니고 쫓아 할 것이 있다. 그것은 하나님의 말씀이다라고 말씀합니다. И мы должны следовать не за этими вещами, не за этими местами, но единственное, зачем мы должны следовать, это Божье Слово. 하나님의 말씀으로 내 마음을 채워라. Мы должны наполнять Божьим Словом свое сердце. 그것이 내 입에서 떠나지 말게 하라. И чтобы оно не отходило от моих уст. 밤낮 그 안에 거하라, 묵상하라. Для этого нам необходимо день и ночь размышлять 그래서 о 그것대로 Божьем Слове. 행하라라고 말씀하십니다. И поступать в соответствии с Божьим Словом. 디모데서 3장 16절 이렇게 말씀하십니다. Во 2 Тимофею, 3 глава, 16-17 стих написано, 3-4. «Все Писание богодухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности, да будет совершен Божий человек, ко всякому доброму делу приготовлен». 하나님의 사람으로 온전하게 한다. 하나님의 말씀은
Божье Слово делает нас совершенными. 온전하다라는 말은 무엇입니까? Что означает слово «совершен»? 원래 그대로 고스란히 잘못된 것이 없도록이라는 말입니다. Это человек, который создан, то есть который вернулся к первозданному образу и подобию Божьему, который вернулся к изначальному замыслу Божьему. 말씀 안에 있어야 합니다. Для этого нам необходимо 말씀 위에 서야 합니다. находиться в Божьем Слове, на Божьем Слове 근데 стоять. 모두들 말합니다. 말씀 보기에 너무 바빠요. И все говорят, я так занят, чтобы читать Библию. 그럼 여호수아는 한간 사람이었습니까? Но давайте подумаем, Иисус Навин, он был не занятой человек. 우리 중에 누구보다 더 분주한 사람이었을 Он 것입니다. был более занятым, чем кто-либо из нас. 그런 시간을 따로 떼었습니다. Но он отделял время. 그리고 가장 중요한 것이 이것이다라고 믿고 행했던 И 것입니다. он верил в то, что это является самым главным залогом его успеха. 내가 잠자는 시간과 말씀을 보는 시간, И есть время, когда ты читаешь Божье Слово днем, когда ночью. 내가 사람들과 톡으로 떠들어대는 시간과 말씀 보는 시간, И сравни, что ты, например, на что ты смотришь или что ты читаешь в сравнении с Божьим Словом. Как много времени ты на это 내가 тратишь? 말씀을 어떻게 대하고 있느냐, 난 말씀과 어떤 상관이 있느냐. Какие у тебя взаимоотношения с Божьим Словом? Насколько ты действительно свое время и свои силы вкладываешь в то, чтобы пребывать в нем? 올해 성공적으로, 아니 평생 계속해서 성공적으로 살기 위해 필요한 것 두 번째는 И второе, нам такой залог нашего успеха в этом новом году. 나를 온전하게 하시는, 나를 그 모습 그대로 하나님이 기뻐하시는 모습대로 살게 하시는 말씀 안에 거하는 것이다. То, что сделает нас совершенными, то есть людьми, созданными по образу и подобию Божьему, нам поможет в этом пребывание в Божьем Слове. 세 번째 우리에게 주시는 성공의 법칙은요, 믿음대로 말씀 속에서 깨닫게 된, 강하게 된, 굳게 붙은 그 믿음대로 행해야 한다라는 말씀입니다. И третий залог нашего успеха заключается в том, чтобы поступать по вере. 비행장에 제가 서 있습니다. Я стою в аэропорту 그리고 비행기를 바라봅니다. и смотрю на самолет. 아, 저 비행기는 나를 리스본으로 데려갈 거야. 저 비행기는 리스본으로 가는 것이야 라고 И 생각합니다. я знаю, что этот самолет отправляется в Лиссабон, и он меня доставит в Лиссабон. 내가 알고 있는 지식입니다. У меня есть такое знание. 그 저는 믿습니다. 저 비행기를 타기만 하면 리스본으로 갈 거야. И у меня есть вера, доверие этому самолету и пилоту, что если я туда сяду, то он доставит меня в Лиссабон. 나는 알고 있고 믿고 있습니다. То есть я знаю и я верю. 하지만 나는 계속해서 터미널 안에 서 있습니다. Но я все еще нахожусь в этом терминале, я все еще там, внутри нахожусь. 나는 리스본에 갈 수 없습니다. И если я останусь там, то я до Лиссабона не долечу. 내가 알고 있고 믿고 있는 그대로 그 비행기에 타야만 나는 리스본으로 가는 거예요. Я попаду в Лиссабон, если я в соответствии с моим пониманием, с моей верой, если я сяду в этот самолет 내가 и полечу в 예수를 Лиссабон. 안다라고 합니다. Мы говорим, что мы знаем. 우리 모두 예수를 알고 있습니다. И мы знаем Иисуса. 예수를 아는 것은 중요하지 않습니다. И важно не знать Иисуса. 사탄도 예수님을 잘 알고 있죠. Вы знаете, что и дьявол хорошо знает Иисуса. 더 중요한 것은 구체적으로 그분을 알게 그분의 말씀대로 행하는 것이다. Но что является более важным? Если ты знаешь Его, если ты веришь в Него, поступай по Слову Его, поступай по вере. 오늘 본문은 계속해서 반복하여 말합니다. 강하라, 담대하라. И Божье Слово повторяет нам раз за разом, будь тверд и мужествен. 내가 너와 하고 싶은 것이 많다. Есть много вещей, которые я хочу через тебя совершить. 너는 곁길로 빠지게 될 일을 많이 만나게 될 것이다. И будет много вещей, которые будут звать тебя что направо, что налево. 너를 힘들게 하고 네 발목을 붙드는 것이 많이 있을 것이다. Есть много вещей, которые будут удерживать тебя за пяту и удерживать тебя от того, чтобы ты шел вперед. 강하라, 용기를 내라, 흔들지 말아라. Но ты будь отважен, ты будь смел, ты будь тверд и мужествен, чтобы идти вперед. 요단강을 건너가야 합니다. Ты должен перейти через эту реку. 건너가면은 아직 만나보지 못한 7 민족이 살고 И 있습니다. там есть еще 7 народов, с которыми ты ранее не встречался, но тебе нужно будет с ними 건너는 сражаться. 것도 문제지만 건너간 후에 전쟁을 치러야 То 합니다. есть сама проблема заключается не только в том, чтобы перейти эту полноводную реку, но и в том, чтобы вообще встретиться и сразиться с теми опасностями, которые там есть. 생각할 수 있습니다. 강을 건너기나 할 것이냐 그냥 있는 것이 좋겠느냐. И как ты думаешь, что тебе лучше? Тебе лучше перейти через реку или остаться здесь, на этом берегу? 만약에 건넌다고 하더라도 나는 전쟁을 이겨낼 것이냐. И человек может думать, ну и ладно, я перейду, но смогу ли я победить всех? 예, 나는 지금 노예로 살던 사람들의 민족의 그 후예들이에요.
Мы являемся потомками рабов, которые долгое время были в рабстве. 농사꾼으로 살던 사람들의 후예들이에요. Это те люди, которые только занимались земледелием, там, животноводством и больше ничего не делали. 지금 만난 내가 당할 많은 일들과 나 자신을 보면 나는 너무 겁나고 그리고 두려워요. И если вот отсюда, если посмотреть на то, что меня там ждет, это такие огромные крепости, это великаны, с которыми мне нужно сражаться. 그것을 알게 하나님은 계속해서 반복해서 말씀해 주시는 거예요. Но именно поэтому Бог повторяет одну и ту же фразу несколько раз. 재밌다 стих입니다. В 9 стихе давайте прочитаем. 4. «Вот я повелеваю тебе, будь тверд и мужествен, не страшись и не ужасайся, ибо с тобой Господь Бог твой везде, куда ни пойдешь». 내가 그렇게 말했잖니? 라고 하시는 거예요. Бог говорит, ну я ж тебе сказал, 강하라 담대하라. ты будь тверд и мужествен, 두려워하지 말고 놀라지도 말아라. не страшись, не ужасайся. 어디로 가든지 내가 너와 함께 한다라고. Куда бы ты ни пошел, я буду с тобой. 누가 함께 하신다고요? Кто вместе со мной? 하나님. Бог со мной. 아멘. Аминь. 창조자, 섭리자, 심판자이신 그 하나님이 나와 함께 하신다라고 말씀하신 거예요. Мой Творец, мой Вседержитель, мой Судья, Он вместе со мной. 내가 이 일을 기뻐하기에 네가 이 일에 나와 함께하면 나는 너와 일하는 것이다. 너는 내 일을 하는 것이다라고 말씀하시죠. Бог говорит, вот то дело, которое я для тебя определил. Будь вместе со мной в этом деле, и я буду с тобой во всех тех делах, которые тебе предстоит, с которыми ты встретишься в этом году. 네가 하는 일이 나의 원하는 뜻과 매치가 되니 내가 너를 대신하여 승리케 하실 것이다라고 말씀하시는 거예요. И так как твоя воля будет подчинена моей воле, то все, в чем ты не будешь участвовать, ты во всем будешь успешен. 제가 여러분에게 12명의 이름을 대겠습니다. 아는 사람 있으면 맞춰보세요. Я назову вам 12 имен, и если среди них есть знакомые вам имена, тогда вы поднимите руку. 삼무아, Самуа, 사밧, Сафат, 이갈, Игал, 발디, Фалти, 갓디엘, Гаддиил, Гадди, Гадди, 암미엘, Аммил, Сидур, Сифур, 나비, Нахби, 그우엘. Геуил. 아는 사람 있습니까? Есть кто-то из знакомых ваших? 갈렙, Халев, 아멘. 여호수아, Иисус Навин. 아멘. Аминь. 똑같은 시간에 똑같은 장소로 똑같은 목적을 다녀온 12명의 스파이였습니다. Это 12 разведчиков, которые в одно и то же время были посланы с одной и той же задачей. 그러나 그 중에 우리는 단 2명만 기억합니다. А мы помним только двоих из 12. 할 수 없다고 말한 사람들은 기억되지 않습니다. Тех людей, которые все время говорят, это невозможно, 내가 мы ничего не достигнем, 하나님의 их никто не 사람으로 помнит. 하나님의 기뻐하신 일, 하나님의 함께 하시면 할 수 있다라 말한 사람들만 기억되고 있습니다. Мы помним только тех людей, которые сказали, что если Бог будет с нами, мы сможем пойти и овладеть этой землей. 자, 올 한 해 우리에게 새로운 한 해가 펼쳐졌습니다. Перед нами стоит этот Новый год. 어떤 일을 하며 무엇을 우선순위로 어떤 계획 가운데 살아가겠습니까? С какими планами мы хотим прожить этот год? Каких целей мы хотим достичь в этом году? 무엇이 내 삶의 기준이 되어야 하겠습니까? Что должно быть критерием моей жизни? 성공은 바로 여기에 있습니다. Успех находится в следующем. 내 삶의 바른 목적을 세우겠습니다. 무엇이 하나님이 나를 통하여 기뻐하시며 이룰 것이냐. Я должен построить правильные планы. Я должен задаваться вопросом, что Бог ты хочешь совершить через меня в этом году. 둘째, 아무 것에도 흔들리지 않고 오직 참 하나님의 말씀만 내 삶의 기준이 되며 따라가겠습니다. 라고 결정하는 것입니다. Второе – это решение следовать только за Божьим Словом, то есть строить свою жизнь по критериям, описанным в Божьем Слове. 그리고 셋째, 그것은 좋은 목적을 세우고 그리고 말씀 위에 서 있는 것만이 아니라 그것대로 행하여 앞으로 나아가야 한다는 것입니다. И третье, мне необходимо не только хорошие планы построить, хорошие цели обозначить, не только верить в то, что Божье Слово является моим критерием для моей праведной жизни, но и следовать этому. Нужно практически выполнять это. Необходимо взять и сделать то, что я намерился сделать в этом году. 신혼민구당 С Новым годом! 기도하겠습니다. Давайте помолимся.